Короче, не зашла вам Кен Скотт, да? Судя по этим, по комментариям. Захейтили. А где делись эти поклонники Кенры Скотт? На чем основывались мои, ну, мой выбор? Что я на девочке побачила... Ой, а что это с ним? А, у меня такие бусики красивые. На девочке побачила это украшение, оно красиво смотрелось. И на том, на ваших комментариях, когда-то у меня было видео такое, ну, тоже про бижутерию. И там это, было очень много комментариев, что посмотри на Кенру Скотт, это такие ну, классные украшения. И зачем то золото, мол, такие хорошие изделия. Я ну, так почитала и, короче, забыла. И потом я вспомнила их. И это я присмотрелась. И вы захейтили, и там, короче, и воно и дитяче, и хочешь, и, и... Так... и не такая, Ну я согласна, мне тоже воно якось не дуже. А американки любят. Кенжу Скотт американки любят. За Пандору хочу рассказать. Мне Стивен подарил м -м, браслет Пандоры. Не вот тот такой м -м, гибкий, а ну, я выбрала такой жесткий, так закрывался он. Кто вспомни, воно он мелькал, він мелькал в видео, наверное, месяца два. И оно облизло, и, и стоило он 100 долларов, девки. И такая бижутерия, блин, как вот это стему за три копейки. Я, я на ту Пандору обиделась, и прямо, я не хочу их даже, и, и заходить туда не хочу. Ну, злая на них, ну, блядь, ты слышишь, 100 долларов этот, цей браслетик короче, нет, Пандора, я не хочу их вот, что еще, Сваровский, Сваровский у меня есть рекомендую вам Сваровский Не, есть такая есть такой бренд Сваровский, я вам рекомендую, прям, ну никто не знает, что Сваровский есть весь мир знает, и я... а я не знаю сидю. думаю, так я в селе живу боже, у меня уже эта жилетка не сходится как в селе живу, то я Сваровский У меня есть у сережечки вот эти мои розовенькие, голубенькие и ну, просто белые. Классно, я люблю Сваровский, мне понравились они. Вот, и что я еще до вас там прислухалась, ну как бы подарочную карту, ну так я не знаю. Не, ну не хочется подарочную карту. Подарочная карта, это как бы такая что-то на расстоянии дарить или, ну, моем, может, я ошибаюсь, конечно, ну, на расстоянии дарить, или, ну, она как-то так, как, типа, отъебись, вот так, знаете, что, ну, что ты не потраты время, поняла? А мне хочется такая, чтобы, шо... у нас же висят вот эти сапожки. Я тут ставлю, в которые ложатся подарки. И вот мы туда хотим такая. Ну, запихнуть, чтобы это, когда приедут дети и сказать, все ваши, короче, как раз у нас три сапожка, и чтобы она туда ручку засунула и достали какие-то такие, ну, не машину, боже, как начала писать, машину подарить, не машину подарить, те мне писали, это, короче, закажите э, э, свекрухи со свекром, что ты мне? Машину закажите я это свекрухи закажу машину. Ну, я не знаю, где вы, кто меня смотрит, миллионеры какие-то, наверное, селебрики с меня смотрят. Ну, подарок подразумевается в 100-200 долларов. Вот такая стоимость. Ну, на не машина. А, и это ж вы написали вот эти сеты всякие, такие подарочные наборы. Виктория Секретс, я так задумала, действительно. Открыла Амазон, а там всякие разные тоже такие подарочные наборы. Ну и не только Виктория Секретс. Всякие есть. Диор, есть такие наборчики всякие. Или вот это... Ну, типа, такой набор в спа-салон, там, и там ароматная свечка, и там гель для душа, и там скраб для тела, и, в общем, такие, ну, в таком плане. Тоже красиво так они оформлены, упакованы в корзиночках. Так и можно. Корзиночку не положишь в чобиток. Ну, все равно, педелинку положить. Имеется в виду такой маленький, ну, как бы, презентик. Что примерно девочка Люба мы бачим. Посмотрите ее фотографии, что она носит. Ну, уж общаемся, наверное, мы знаем, что она носит и чуть-чуть видим ее предпочтения и вкусы. Гай, зеленый гай, там, где тебе. Короче, все, и мне тоже <соценно> Кен Раско теперь не знаю, это не нравится. Вы подтвердили мое мнение. Ну, ничего, что другое придумаем. Ну все равно а, а де ділись вот эти почитатели Кенри Скотт? Что вы там написали в комментариях? Такие бусики мне есть. Та лежать, лежать. В хаті ходить в дін. а що? кстати, все Пандора у меня, Господи. Да, все Пандора, вот эти сережечки. Стивен тоже подарил. Он подарил эти сережечки, и я помню, что еще, а мне те другие не понравилось. И мы поехали, поменяли на тот браслет. Но сережки ничего так. они такие минималистические. Я их очень дуже, дуже редко ношу, иногда. Все, рассказала.